Ну, как всегда, что происходит? Что я и знаменитый шахматист Динозавр Денис идем таскать немножко опаздываем. Идем, хотим сэкономить 300 рублей, чтобы пройти на рейв без покупки билетов. Вот такие корыстные люди. Человек прямо, собственно, из Курска области приехал. Сейчас пока все дребезжит в руках, но надеюсь, мне дадут удлинитель сейчас ручной. У меня очень, я родился с маленьким количеством рук, и они у меня очень маленькие по длине. Вот, как настроение, Динозавр? Прекрасно. Не думал, наверное, что в выходной будешь колонки таскать? Да, это, кстати, это прямо что-то новое. Это разбавляет такую пленность и серость бытия. Стержень стимулирует, да? Абсолютно. Так что у кого, если стержень плохо стоит, приходите таскать колонки. Ох, водица целебная. Лекарственная вода. Лучший источник здоровья и сил рейверских. Это ты тут вот этот весь мусор насобирал? Да, это все я. На радость людям. Кто же те люди, которые радуются тому, что ты мусор сюда приносишь? Или ты наоборот мусор забираешь отсюда? Я забираю. Это у тебя получается бездонное, так сказать, для лакриц-макриц дно? Да, вот, смотрите. Ой, это, ну, а ты там что-то проапгрейдил в нее, или это просто ты параметры изложил? Да, это новый макрица с новыми параметрами. Вот Роман, полярник. Мы тут всех пенсионеров собрали, да. Этому сколько? 25 миллионов лет. Там вон еще стоит один скейтер. Ну, молодежь вот одна у нас тут. Тоже вот старый человек пришел. Все по 300 рублей сэкономим. Мы-то вовремя пришли, а аппаратура-то где? Уважаемых людей заставляют ждать, да? Даже на панк-роке не так все, так сказать, не обустроено. Боже мой. У нас кукушечный светозавр теперь. Да. Технозавр. О, прикольно. Боже мой, не динозавр, соловей. Соловей, да. Соловушка. Боже Короче, мой, Лёх. надо внутри ехать и учить там слойку пересмешиваться. Вот это. Представляете, какие сумасшедшие люди меня окружают. Просто загляденье. За слойку пересмешиваться, знаешь? Итак, вот это знаменитое унижение всех пенсионеров. Липецкие, значит, драм-н-басеры собрали пенсионеров всех самых немощных. Это вообще ему миллионы лет. Видите, что заставляют делать меня? Ну, слава богу, у нас и молодежь тут. Стопнули вот парня. Видите, смотрите, что происходит. Давайте, я запечатлю этот великий поступок. Сейчас всю закулису снимем. Вот она, вся эксудусня тут собралась. Изнутри сейчас все их снимем. Что они тут делают? Вот они, безымянные герои рейва. Чей труд даже и не знает никто, чей это труд. Че, лучше, чем на твоем скейте, Лех? Я могу и на них кататься, на колоннах. Сможешь на такой колоночке пару флипов показать? Или как это у тебя называется? Нет, слишком тяжело.
Ноги надо развивать, Лех. Ничего, мы тебя подкачаем. Сейчас еще пару лет на рейвы со мной походишь, поездишь и на таких колонках сможешь вообще крутить свои финты. Все, пошли отдыхать. Вот спорт и жизнь. И так вот хотелось бы, уважаемый шахматиста динозавр Дениса, спросить его первое впечатление. Вот. Вы только Просто орите, уважаемый динозавр Денис. Скажите, вот в вашем Курске такое бывает вообще мероприятие? В Курске такие мероприятия, ну вообще в Курске бывают Слушай, а ты мероприятия. кеги ты носишь или ты Конечно, уже тебя конечно. не разрешают их носить? Конечно. Так вам привычно, боже Мне мой. привычно. Так что я особо не напрягся. Это такая Согла- оздоровительная физкультура, Ага. нелегкая. Согласитесь, Все нормально. Вот мне 42 года, Да. а вам 42 миллиона лет. Вот Куда-то туда. приятно физически так вот посреди выходного дня взять, пойти Поехать в центр города. пробежаться нахрен, потому что, блин, быстрее Опаздываешь, да. опаздывали. Ну все, пойдемте побухаем спокойно, восстановим здоровье.